Так, продолжаем дальше шлифовку. Точно так же с другой стороны.
Так, дальше будем, после того, как мы нанесли шпаклевку уже, будем, шпаклевка высохла, зашкуривать эту область наждачкой. Вот уже здесь я закрутил, просверлил дырочки, затянул все это винтиками. Винтики нужно будет такие, чтобы были более длинные, так как у нас есть слой шпаклевки, который здесь. Ну, в общем, рамка не лопнута, вид имеет нормальный, ноутбук стал нормально открываться, закрываться. Поэтому, я же говорю, здесь уже я все пошпаклевал, позачищал и покрасил с помощью баллончика. Понравилось видео, всем спасибо, подписывайтесь на канал.